Многие не знают, зачем в чайнике нужны температурные режимы. Во-первых, каждый вид чая заваривается при разных температурах. Например, 80 градусов – это идеальная температура для заваривания зеленого чая. Также чайники с температурными режимами зачастую обладают функцией поддержания температуры. Параллельно, занимаясь домашними делами, вам не стоит беспокоиться о том, что ваш чайник остынет. Минимальная температура нагрева, например, в этом чайнике 50 градусов, данная температура подойдет идеально для приготовления детских смесей.